Ночной обзор. Ни хера не помогло. Ну, это вот тело, которое жена хоть помирать будет, хоть из туалета вылезать там на непонятном уровне, все равно не проснется. Вообще ничего не сделать слово совсем. Нет, я, конечно, видела, когда люди спят, но вот это называется спать мертвым сном. Это просто катастрофа. Ну, для жены, конечно. Человек-то спит, ему нормально, понятно. А мне что делать?